Мужчина может уйти от той женщины, которую он любит, очень сильно любит, когда понимает, что она ему не подходит для отношений. Например, она изменяет, изменяла и будет изменять. Ее не исправить. Она истеричка, и это вообще психическое заболевание, которое он тоже не исправит. А может быть, она плохая мать, жена, и его это тоже не устраивает, он это не может изменить. Мужчина никогда не будет говорить, что он уходит, чтобы тебе, моя любимая, стало лучше. Он не уходит со словами «я тебя недостоин». Он не говорит, что ты достойна лучшего, поэтому я делаю тебя несчастной. Но очень сильно люблю. Так говорят манипуляторы, которые о любви вообще ничего не знают. По одной мужчина всегда делает то, что ему важно. Если он уходит от той, которую любит, он понимает, что там ничего не будет. И манипулировать уже бесполезно. Причине.